Ну что, привет, я Настя, и это новая глава в моей жизни. А называется она «Переезд и ремонт». Обычно, конечно, моя аудитория привыкла видеть красивый и статичный контент, но не в этот раз. А в ближайшее время вы вместе со мной будете наблюдать, как я из такой квартиры буду создавать свой красивый Pinterest-уголок. Плюс еще мы постараемся это сделать с минимальными вложениями, конечно, насколько это вообще реально. Но одно могу сказать точно, я умею создавать вокруг себя красивое пространство, которое будет вдохновлять и заряжать. Поэтому не переключаемся и наблюдаем.